того. Он смотрел на него сухими глазами смех. Он смотрел. Тот, кто все знает, все видит. Вдруг небо затянутая тучами очистилось, убежали тучи, растворились, не стало их. Выглянула луна белая, словно вылила на землю серебро свое. И все сразу после дождя, и трава, и деревья, и дальние, и близкие, все, что стояло, росло, доживало осенний век свой, все засветилось в капельках серебра, в капельках пролившегося дождя. Такое спокойное все вдруг стало, такое богатое, яркое в темноте. Старик добрый стоял на коленях и все смотрел на небо и на луну. Как говорят, собака на луну воет, а так и он стоял, смотрел туда наверх и тихо что-то бормотал непонятное. Он даже сам не мог понять, что он говорил. Засмеялись бы, как говорили бы сейчас. Так что весело. Рассказывали бы. И стоит, понимаешь, как березовый на коленях мужик, грязный, ночью мокрый. Стоит, голову задрал вверх, а перед ним ямка и лопата, представляешь? А рядом дохлый песик, понимаешь? А он стоит своей грязной телогрейки синий, шапки в шапку. Понимаешь, вот это зима. Опусти уши в шапки на свои уши, дурак старый. Он стоит и стоит, понимаешь, и смотрит наверх, наверх, на луну. А что это? Собачка хорошо вздумал. Ну. Ой, горе, крестик не забудь поставить дядя. Ад, финиш, пиздец просто. Смешно, наверное. Развернул душка, отбил вафельное полотенце, крепко завернул. Вспоминал, будто я пустил ямку. Минуту помедлил, словно вспоминая, что дальше делать надо, что дальше делать. И днем придумал. Он начал быстро сгибать землю, рывками, как дурная собака рвется на дороге без того всего. Так и он рыл землю, взорвал ямку, сгибал землю, которая кучкой лежала у берез. Земля мешала с листьями, сгребал, сгребал ее, листья греб, засыпал могилку, закапывал, трамбовал. Палец поранился обо что-то острое, стекло было, наверное, в земле. Он продолжал рыть, взрывал землю ярко. Трамбовал руками, там встал, и ногами прибыл землю. Тут у него под ногами были заготовлены несколько камней, главной величиной. Пару камней с дороги принес, нашел еще на обочине кусок бетона. Все там давно заготовило. Все положил сверху, камни, кусок бетона. Еще раз руками ногами прибыл. Нельзя, чтобы разрыли эти какие-то звери, вышли, собаки, дуры. Придут села и начнут искать чего-то. Или леса прибежит, или крысы, или кубики. А мало ли в земле прячется всякого. Ему надо было это сохранить. Ему это надо уложить в землю, чтобы ему там спало земле, пело полотенце тихо и спокойно. Он постоял еще на могилке, глянул вокруг и на луну снова. Луна застывала на небе. Небо совсем очистилось, высыпали звезды. Луна светила на эти три березы, на сараюшку, на его вагончик, на весь мир старика. Другого мира не было. Он прошел вокруг сарая, проверил все засовы, как закрыть ворота, подобрал ящик свой белый костыль и зашел в вагончик. Пошел, снял одежду свою, куфайку синюю, встряхнул ее от воды, повесил на плечо. Люба, его жена, сидела у стола на топчине, улыбалась ему в темноте. Он видел ее улыбку. Люба всегда приходила. Она всегда была молодая. Что она спросила? Да вот дружок умер, похоронил его. Жалко хорошему, сказал он, садись рядом с ней, взял ее за руку. Бедный, Люба сказала. Конец. 10 ноября 2020 года.